Сейчас у нас в гостях международный гость, старший менеджер FLP Венгрия Синтия Кросной. Для того, чтобы узнать, кто эта женщина, молодая, красивая и интересная, зажигательная женщина, наверное, стоит сказать несколько слов о ней. 25 лет, несколько лет работы посудомойкой в Австрии. Старший менеджер. 2500 кредитных коробок квалификации на глобальное ралли в этом году. Квалифицировалась на бонус президента. Здравствуйте, Синтия. Скажите, пожалуйста, как давно вы в Forever и почему именно Forever? Спасибо большое за приглашение, за оказанную мне честь, за возможность сейчас обращаться к вам. Я стартовала в январе 2016 года, это немножечко больше, чем 4 года тому назад. Из посудомойки и официантки я стала сетевиком, скажем так, и работала по 14-16 часов в день. На самом деле я всегда знала, что хочу чего-то большего. Я была в поисках возможностей. Искала возможности вырваться из серой массы. Мои родители были традиционными предпринимателями дома, на родине. И на их примере я видела, что они являются рабами самих себя. Я этого не хотела. По образованию я туристический организатор и администратор на ресепшене гостиницы. И в этом направлении тоже всего лишь малую сумму доходов можно получать, при том, что тратишь на это очень много времени. И этого я тоже не хотела. Именно поэтому я взяла курс за границу в надежде на лучшую жизнь, но быстро получила пощечину, осознав, что там тоже непросто. И я начала работать по 14-16 часов на протяжении 1 года. И когда я поняла, что наступила уже вот последняя капля, что я уже просто не могу, я уже не хочу даже хотеть или мочь, потому что я знала, что только я отвечаю за то, на каком этапе моя жизнь находится. Только я являюсь тем человеком, который отвечает за какие-либо перемены в моей жизни, и только я могу что-либо сделать ради этого. Я познакомилась со своим ментором онлайн, Рушак Патрицию, которой я невероятно благодарна. Я ей трижды отказала, и в 4-й раз она снова меня нашла, не сдалась. И вот оно, это ключевое магическое число 4. В очень многих книгах я читала о том, что оно таким является. Я никогда не думала, что этому нужно придавать такого огромного значения, так что абсолютно смело можно и даже нужно связываться с людьми и даже и в 4-й раз, потому что, скорее всего, там и будет сам ключ. И вот те первые 3 отказа на самом деле были отказами не в ее адрес. Скорее всего, это я не была еще готова, я в этом не видела свою возможность. Я думала, что все же именно там, за границей, я смогу построить свою успешную жизнь, что именно там я смогу получить как материальную независимость, так и свободу. Но мне пришлось осознать, что 20 дней отпуска – это меньше, чем мало. Это меньше, чем достаточно. Я просто-напросто хотела чего-то большего. Я знала, видела и чувствовала, что тогда, когда я работала наемным сотрудником, у меня на самом деле не было ни денег, ни свободного времени. Когда я не работала, когда я была без работы, тогда у меня было много свободного времени, не было денег. А когда я очень много работала, тогда у меня были деньги, но не было времени. И я просто начала искать баланс этих двух вещей. И этот баланс я нашла именно в сетевом бизнесе в Forever. Для меня было невероятно важным тот факт, что Forever является семейным бизнесом, то, что она базируется на любви, внимании, человеческих ценностях. И на самом деле я-то и раньше встречалась с сетевым бизнесом, и у меня даже был с ним короткий опыт, и мне намного более приятным показался именно этот круг людей, именно эта атмосфера, это руководство, это лидерство, что люди настолько внимательны друг к другу. А также тот факт, что у меня здесь мог быть достаточно молодой ментор, мой ментор, которому я была по возрасту близка, а также уровень покорности в 2 компаниях был совершенно разным. Так что и по этой причине тоже я решила в пользу Forever. Я не могла бы работать офлайн. Я никак не могла бы стартовать в этом бизнесе офлайн, работая по 16 часов в день. Именно поэтому я невероятно благодарна Патриции за то, что она тогда помимо офлайн представляла еще и направление построения бизнеса онлайн. И таким образом я могла этому у нее научиться и вместе с ней это начать делать. Я благодарна этому бизнесу больше, чем за свою всю жизнь, потому что среди первых и основных моих целей было то, чтобы я могла хотя бы 5 раз в год путешествовать, чтобы я была независима, чтобы мне не приходилось работать в каком-то одном определенном кругу наемных сотрудников, чтобы и время, и деньги я могла построить именно из этого одного источника. А также тогда я жила в плохих отношениях, и моей целью было вырваться из этих отношений так, чтобы иметь возможность обеспечить себе материальную независимость,
независимость. И за 4 месяца, буквально на уровне супервайзера, я смогла заработать уже столько денег, сколько составляла средняя зарплата на тот момент в Венгрии. Я уволилась с места работы, приехала домой в Венгрию, и я решила, что я максимально отдамся построению этого бизнеса. Что также важно знать, это то, что я и в этом бизнесе сразу начала работать 16 часов в день. И уже сегодняшними мозгами, сегодняшней головой, то, что я когда-то делала, и это занимало у меня 16 часов в день, сегодня я уже могу делать за 3 часа в день. И далеко не все равно человек, что измеряет на самом деле, то, сколько он работы в этом тратит, и сколько он работает, или то, какую работу он за это время делает. Поэтому важно то, что мы делаем, а не то, сколько времени на это потратится. Так что таким образом я двигалась к своим целям, а потом я на опыте увидела еще больше добра, еще больше безграничности. И буквально через 1,5 года у меня открылась возможность лично встретиться с Рексом Маном и обнять его, и поблагодарить его. И я прекрасно помню этот момент, я никогда его не забуду и не хочу о нем забыть. Когда основатель компании, которая представлена в 160 странах мира, тот, кто создал это все, благодарит мне за мою работу, мне, тому человеку, который спустя 1,5 или 2 года попал к нему на личную встречу, будучи Eagle-менеджером, я уже тогда, конечно, очень много о нем слышала, очень много о нем всегда рассказывали. Я не понимала, почему все, когда начинают о нем говорить, у всех появлялись слезы на глазах. Почему для всех момент этот настолько трогательным? Я этого не понимала до тех пор, пока я лично с ним не встретилась. И видите, я и сейчас настолько эмоционально переживаю этот момент, когда об этом даже просто вспоминаю и вам рассказываю, потому что я никогда в жизни не смогла бы получить то, что я получила благодаря этой возможности. И я очень глубоко благодарна всем кантри-менеджерам, которые также внесли очень много работы в это, для того, чтобы мы с вами настолько легко имели возможность работать. Так что вот поэтому Forever. И я сейчас быстро приведу себя в порядок. Спасибо, Синтия, что вы настолько откровенно с нами делитесь. Скажите, пожалуйста, а что необходимо для того, чтобы построить успешный бизнес с Forever? То, что я считаю силой и достоинством в этом бизнесе, это самодисциплина и дисциплина. Потому что даже если кто-то и талантлив, допустим, в общении, в излучении, в чем угодно, но если в паре с этим нет усердия и упорства, тогда речь идет о безосновательных, потраченных впустую талантах. Так что я очень сильно убеждена в том, что усердие, упорство и самодисциплина являются ключами к успеху в этом бизнесе, как и, собственно, во всех сферах жизни, в которой бы человек бы не хотел стать успешным. И зачастую и меня называют каким-то там чудом, хотя на самом деле это все всего лишь очень строгая самодисциплина. Я очень последовательна, я не останавливаюсь, не сдаюсь. Я отдаюсь этому делу максимально, и у своего ментора я постоянно спрашиваю, как я могу стать еще лучше, в чем мне нужно еще больше улучшаться, в чем мне развиваться, что мне читать, что мне сделать. И если она мне говорила, что вот, сделай это, тогда я это сделала в 2 раза больше, или даже в 3 раза. Я всегда делала это больше, чем было необходимо. Если ты думаешь, что ты на это способен, и если ты думаешь, что ты на это не способен, во всех 2 случаях ты прав. На основании этого я живу, на основании этого я работаю. От доктора Милес Шантера я получаю очень много целей. Мне невероятно приятно то, что он верит в меня. Мне очень приятно, что он всегда показывает, какой еще следующий шаг я могу сделать в этом бизнесе, чтобы достичь следующих высот в бизнесе. Я всегда прислушиваюсь к своему ментору, и каждое слово своего ментора я воспринимаю как слово Бога, потому что именно мой ментор находится уже на том уровне, к которому я стремлюсь. И я думаю, что очень-очень важно то, чтобы человек сначала стал хорошим последователем, потому что я знаю, что если мы станем изначально очень хорошими последователями, мы освоим основы бизнеса, будем знать, что до точности нам необходимо сделать для того, чтобы достичь успеха, и после этого мы сможем хорошо обучать этому бизнесу. Очень важно, чтобы у нас были примеры, чтобы были те люди, которые вдохновляют нас, помимо наших менторов. И именно поэтому я невероятно люблю различные мероприятия, как, допустим, вот это, на котором вы сейчас видите, слышите это видео.
Потому что даже в то время, когда я жила за границей, я принимала участие на каждом мероприятии. Я на каждом мероприятии присутствовала лично. 2000 километров мне приходилось проехать для того, чтобы попасть на эти встречи. Это было совсем непросто. Нужно было так подстроить рабочее время, чтобы обеспечить себе возможность попасть на эти встречи. Это было нелегко, потому что я невероятно много работала, но соглашалась работать в дополнительные смены для того, чтобы обеспечить себе возможность быть на этих встречах. Но я абсолютно точно знала, что будет необходимость в том, чтобы мы себя заряжали на таких встречах, чтобы мы заряжались в кругу таких замечательных людей, как вы, как общество Forever. Потому что когда мы выходим на улицу, тогда мы видим людей, которые совсем нас не вдохновляют. Я бы их скорее назвала даже энергетическими вампирами, которые высасывают у нас наш уровень воодушевленности. И вот поэтому есть необходимость заново подпитаться из этого нашего сообщества с помощью целей, примеров, результатов, увидеть, чего мы можем добиться, какого уровня мы можем достичь. И с некоторыми из вас, с лидерами, я встречалась в Неритхазе на мероприятии. И я получаю очень много воодушевления от Сергея, Натальи, Елены, Фархада. То, какие результаты они ставят на стол, то, с каким воодушевлением это все и энергией, я хочу вам сказать искренне, они постоянно расширяют мои представления в голове о том, чего я могу достичь, что я могу еще поверить о себе в этом бизнесе, что я могу еще реализовать в этом бизнесе. Я очень благодарна, что у меня есть возможность учиться и у них, и видеть их, как и многих других, на этом мероприятии в Неритхазе. Различные истории успеха, прослушав которые, я понимаю и говорю себе, Боже, насколько мне было легко на самом деле. В общем, примеры невероятно важны, цели. И моя рекомендация к вам – это то, чтобы между рабочими блоками проведите перерыв, посвятите немного времени себе. Не обязательно этому посвящать много времени. Я всегда между этими рабочими блоками спрашиваю у себя, что бы сделало меня сейчас счастливой. И тогда я просто делаю нечто такое, что меня осчастливит. Будь то медитация для того, чтобы восполнить свою энергию, будь то пение птиц, будь то спорт или кофе. То есть что угодно, что вас немного утихомирит и снова даст возможность восполнить свою энергию. Это все прекрасные вещи. Так что вот эти все моменты я использую вместе для того, чтобы строить успешный бизнес. Спасибо, Синтия. Многие говорят о том, что сейчас трудное время, кризис, вирус. Что делаете вы для того, чтобы ваш бизнес Forever оставался успешным? Действительно, сейчас сложный период, и я думаю, что именно мы с вами можем стать ключом в руках других людей для того, чтобы они не сдались, что мы можем показать им такую среду, в которой главная роль будет отводиться не волнением и переживанием, а тому, чтобы найти решение. Я буквально недавно говорила вам о том, что либо ты веришь, что это работает, либо нет, либо ты веришь, что ты способен на это, либо ты веришь, что ты не способен. То же самое и характерно для этой ситуации. На все 100%, потому что, слава Господи, я даже на самом деле и не верю в то, насколько нам с вами крупно повезло, что Forever представляет именно вот эти два направления. Здоровье, с одной стороны, и саму возможность, благодаря которой мы можем обеспечить себе финансовую безопасность, даже в такой ситуации, как сейчас, но это огромное сокровище. В чем на самом деле люди нуждаются в кризисной ситуации, в здоровье и возможности. Я думаю, что всегда найдется такой человек, которому это сейчас не актуально по какой-то причине. Возможно, ему станет актуальным позже. И это совсем не проблема. Но я думаю, что сейчас еще больше таких людей, которые нуждаются в том, чтобы обеспечить себе еще один хотя бы дополнительный источник дохода. Стало еще важнее стоять на нескольких ногах. И произошла своего рода переоценка онлайн-работы. Так что я думаю, что мы находимся в домашней среде. У меня часто спрашивают, каким образом повлияло или что изменилось в моей жизни с тех пор, как наступила эта кризисная ситуация.
И на самом деле практически ни в чем моя жизнь не изменилась, потому что я и до сих пор сама себя держала в такой самоизоляции, самокарантине. И работа моя изменилась, возможно, в том, что сейчас я еще больше чувствую, насколько люди нуждаются в нас. И я готова работать сейчас еще больше ради того, чтобы с помощью этой возможности помочь еще большему количеству людей. Поэтому я и вас призываю к тому, чтобы вы на это все смотрели не с точки зрения потерь, а как раз с противоположной стороны, понимая, что вы можете в этой ситуации дать. Очень много внимания уделяю своей команде, потому что сейчас везде, и особенно с масс-медиа, социальных медиа, везде звучит на самом деле запугивание. Нас действительно пытаются запугать. И я всех прошу о том, чтобы они не слушали эти новости. Наши мамы и бабушки, они пускай слушают, и если они посчитают важным, они что-то нам могут из таких новостей передать. И суть не в том, что не важно об этом знать, но я думаю, что важно нам оставаться в душевном равновесии, и мы не в обязательном порядке нуждаемся в получении каждой такой подробной, запугивающей информации, которая пускай на минуту, на дни, на недели, возможно, даже может нас парализовать. Так что я попросила свою семью, если им и так любопытно, пускай они слушают новости, а мне пускай передают всего лишь малость и то, что является самым таким важным, потому что я чувствую, что я не могу тогда созидать, когда много вот этой негативной информации и новостей меня разрушает. И к этому я поощряю и прошу свою команду. И именно поэтому мы решили каждое утро в 8 часов создавать такую встречу на платформе Zoom онлайн, медитацию, совместно с моим ментором Руша Потти. Она вводит нас в медитацию. Мы все с отключенными камерами, сидим спокойно, с закрытыми глазами и вместе проводим такую медитацию для того, чтобы выйти из этой негативной энергии, вместо нее восполнить себя позитивной энергетикой, чтобы действительно иметь возможность сосредоточиться на том, что важно. Так что я вас побуждаю к тому, чтобы вы использовали для этого эту ситуацию, потому что она очень стоит того. Из любви мы можем построить огромный бизнес. И, кстати, что интересно, мы увидели, насколько это невероятно, а мы не думали, что будет такой чрезвычайный рост. Товарооборот с одного месяца на другой нашей группы вырос на 63%, при том, что и до этого у нас не было ни единого слабого месяца. Так что это то, что может Forever. Спасибо большое, Синтия. Ну, как вы знаете, Forever Living Products Россия квалифицируется на программу «Бонус президента». Вы выполнили 2500 кредитных коробок на глобальное ралли и квалифицировались на бонус президента. Какой совет вы могли бы дать российским лидерам, как нам квалифицироваться на программу «Бонус президента»? Что важно в этот момент? Хороший вопрос, спасибо большое. Я научена тому, что к Chairman's бонусу и к любой абсолютно стимулирующей поощрительной программе мы начинаем подготовку и работу не в тот момент, когда эта программа начинается, а минимум за полгода до ее старта. Потому как нужно заполнить, нужно поднять товарооборот до такого уровня, чтобы это не представлялось проблематичным. И я всегда максимальное внимание уделяю тому, чтобы не выполнять именно минимум тех требований и тех условий, которые нужны для квалификации на ту или иную программу, чтобы каждый месяц буквально минимум закрывал тот товарооборот, который необходим. Вместо этого я всегда стремлюсь немного перепрыгнуть эти требования. Немного я даже делаю из этого вопрос совести. Я очень не люблю стресс, и именно поэтому я готова заранее закрыть какую-либо квалификацию, вместо того, чтобы ждать до самой последней минуты. И это хорошо с той точки зрения, что это обеспечивает безопасность, надежность. Если ты заранее начнешь двигаться к своей цели и не оставляешь достижения ее на последние минуты, тогда у тебя все еще остается время для того, чтобы скорректировать какие-либо моменты. Допустим, если у тебя не получилось это закончить ту или иную квалификацию за 3 или 4 месяца до ее окончания, у тебя все равно еще остается время на корректировку. Ты не берешься за голову в страхе, что же тебе делать. Именно поэтому я всегда выкладываюсь намного больше, нежели это требуется. И я вас побуждаю к расширению своего бизнеса. И я себе поставила за цель, поскольку в прошлом году, позапрошлом году и, в принципе, каждый тот год, с тех пор, как я уже стала менеджером, я достигала около 55 новых FBO каждый год. Это достаточно хорошо, но ничего особенного.
И я стремлюсь к тому, чтобы в этом году намного улучшить именно этот показатель, поэтому я каждый месяц регистрирую и запускаю хотя бы 5 фронтовых партнеров, потому что в этом году я бы хотела достичь очень многого. И это касается не только президентского бонуса, Chairman's бонуса, но и товарооборота. И если вы прислушаетесь к моей рекомендации и тоже последуете этому примеру, тогда у вас тоже очень скоро будет Chairman's бонус и не только первого уровня, но и второго, и третьего уровня. Потому что именно в этом скрывается большое количество кредитных коробок не менеджерского оборота. Из этого получается много стабильных менеджеров. И с этим намного легче будет получаться выполнять Chairman's бонус на более высоких уровнях. А также очень важно объединиться в своего рода союзе с теми менеджерами, которые находятся уже в нашей команде, чтобы вдохновлять их, чтобы давать им цель, и это непросто. И поэтому на самом деле именно мероприятия могут дать цели людям. Все семинары и мероприятия являются ключом в этом бизнесе, чтобы люди видели таких людей в этом бизнесе, с которыми они могут отождествить себя. И они смогут дать им цель, потому что очень многим моим менеджерам я тоже не могу нужным образом дать цель. И в таком случае другой сможет, поэтому я всегда их везу на различные мероприятия, встречи везде. И знаю, что именно там они смогут получить то вдохновление, воодушевление, которое им необходимо. А я в это время показываю пример, вкладываю работу. И, к сожалению, мы наперед никогда не можем знать, кто будет в нашей команде, тот человек, который выполнит также все эти условия. Именно поэтому я нацелила их фокус на выполнение Eagle менеджера в прошлом году. Я запустила отдельную встречу для менеджеров, на которой я рассказала, что нужно для этого. Мы за несколько месяцев до старта этой программы начали подготовку. Я их побуждала к тому, чтобы в мае, когда уже стартует эта программа, чтобы они были максимально готовы к этому, чтобы в их домашней стране каждый месяц легко получалось 60 кредитных коробок выполнения, и чтобы мы тысячами запускали новых людей, потому что именно ширина даст Eagle менеджера. А если кто-то уж становится Eagle менеджером, если он фокусируется, если каждый менеджер фокусируется на выполнении Eagle менеджера, тогда это однозначно, что спустя 2-3 года готов Chairman's бонус. Так что этот вызов на самом деле не случайный. И мы на Eagle очень-очень сильно концентрировались, максимально на этом сфокусировавшись. И я учу также тому, что в мае, тогда, когда стартует эта программа, нужно запустить как можно скорее 12 новых человек, с которыми мы можем работать. Потому что в моей голове отложена та картинка, что если я построю 2 новых супервайзеров, в таком случае сильно увеличатся и нон-менеджерские обороты, не говоря уже о том, что эти баллы еще больше будут увеличиваться тогда, когда они выйдут на менеджеров, но из этого как раз получатся новые необходимые баллы, 60 плюс кредитных коробок, а также 2 новых супервайзера, что является основным требованием. Так что если все менеджеры будут на этом концентрироваться, тогда в любом случае получится тот хотя бы один менеджер, у которого будет 600 кредитных коробок. Поэтому просто верьте всегда, фокусируйтесь на расширении, потому что если ты достаточно широкий, ты всегда будешь в безопасности. Синтия, спасибо большое вам за ваше интервью. И мы напоминаем нашим предпринимателям Forever о том, что те предприниматели, кто выполнит личную активность 4 кредитные коробки в мае месяце, получат приглашение на бесплатный квалификационный онлайн бизнес-тренинг с Синтией в июне месяце. Делайте активность